чего вдруг Искин станет помогать нам пройти в Микоши? С того, что я ее вежливо попрошу. Да блин, Ви! Короче, ладно. Мы и так сидим в говне по уши. Можем занырнуть и поглубже. Знаешь, ты научил меня, что не надо каждый раз рвать жопу. Нужно копить силы, чтобы однажды сделать большой бум. Ну и синяк. Где это ты так опиздюлился? Да, так. Батя твой? Да я его забыл разбудить на работу, так что вроде как сам виноват. Зайди потом, возьми мой будильник. Дверь открыта. А тебе он что, не нужен? Да он, сука, бесит меня. Ты чего это делаешь, засранец? Ну, работай больше. Ухожу. Куда? Никуда. Я только на минутку. Сейчас вернусь. А ну-ка, живо назад. Никуда ты не пойдешь. Нечего шляться, слышал? Бля, ты что, опять мои ключи спер? А ну домой, засранец. Хули тебе надо? Свою машину купи, паскуда, и отвали от моего сына. Не трогай его и следи за выражениями. А ты уёбывай! Что, типа, крутой? Ты такой же абсос, как и все мы! Хочешь рискнуть? Ну давай. Некогда мне хуетой заниматься. Ты жалкий кусок дерьма. Ты тоже, блядь, ты тоже. А это вообще кто? Да хуй его знает. Бомж какой-то. Они все на одно лицо. Лиридон Хром. Редкий экземпляр. На вид говно, на слух говно. И на ощупь тоже. Мне нужна бестия. Она в большой комнате, но мне кажется, лучше ей сейчас не мешать. Нет уж, я помешаю. Ты что, думаешь, я шучу? Она тебя пинками выгонит. Да неужели? Тогда смотри и учись. Я-то посмотрю, а вот кого будут учить, другой вопрос. И я, кажется, догадываюсь, зачем ты здесь, Джонни. Тебе опять что-то нужно. Запахло пиздецом. Ну охуеть. Вот что у вас теперь за мода такая? В кого ни плюнь, всем, блядь, нужен какой-то план. А раньше было не так? Раньше мы просто вынюхивали двухметровую дорожку, брали стволы и делали, что хотели. И все получалось. Черт. Видимо, это было неизбежно. Я знала, что однажды ты выберешься из своего ада, припрешься сюда и все к хуям разрушишь. Сука, блядь! Каждый раз. В следующий раз в ебло получишь. Да в этом плане дырок больше, чем во всех кукольных домах Кабуки. Хотя мы все равно справимся. В прежние времена мы и не такое творили. Знаешь, что мне нравится в Найт-Сити? Нет, расскажи! Смотри сам! Видишь? Сегодня ты валяешься в канаве, а завтра весь город лежит у твоих ног! Весь, сука, город! Да, и никто тебе не указ! Даже эти ебаные хуесосы! Не знаю, чего мы добьемся, но на уши всех поднимем точно! Пора еще раз сыграть этому городу побудку! Господи, как же красиво! А скоро станет еще красивее! Эй, вы там! Вы что, пыхнули и со мной не поделились? Если бы сквама! Знакомый взгляд. Тебя что-то беспокоит? Ты когда-нибудь задумывалась, зачем мы это делали? Делали что? Зачем ставили хром, покупали пушки и воевали с корпорациями? Не знаю, Джонни. Сейчас уже сложно сказать. Мы были молоды, а у молодых вечно в голове насрано. Мы сражались за красоту. Мы не понимали, что хорошо и что плохо. Кто прав, кто виноват. Только красота имела значение. Кончай уже философствовать. Сделаем дело, возьмем водки, тогда и поговорим про старые времена. О, тогда с меня водка. Люблю сказки про то, как раньше было. Вы прямо как мой дед с бабулей. Видимо, он побежал, и его срезало очередью. Ебать копать. Кто она вообще такая? Женщина, доведенная до крайности. Эй, Уэйланд. Чего, парень? Ты хороший мужик. Удачи, Сильвермен.